Уж если вдруг вы подумали, что собирать грибы это так легко и просто, сейчас я вам докажу обратную сторону этой истории. Для того, чтобы добраться до места, где растут грибы, нужно хорошо потрудиться, а точнее проехать всю эту грязевую дорогу. Так на самом деле и выглядит большинство дорог в лесу. Здесь нет асфальтового покрытия. Это те самые русские дороги, на которых нужно испытывать свой автомобиль на его проходимость. Поэтому, когда я вижу, что кто-то продает грибы из собственной консервации по очень маленькой цене, я, конечно, в ужасе. Ребята, за такой труд ваши грибы должны стоить аж целое состояние. Ну а позже супруг сказал, что мойка данного автомобиля обошлась ему в 700 рублей. Поэтому, если уж кто-то и думает, что сбор грибов это для финансового обогащения, нет, это все для души. Чисто для души и удовольствия.